Радио Свобода. Что? Скажи, пожалуйста, что говорит глава областной администрации в ночи? Ну, Но державных... с тобой хочет увидеться, блядь. Другой, другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснабке произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, тебя Коломойского, блядь, надо увидеть. Мы освобождали здание у от русских диверсантов, которые захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь, как телка, блядь, своего неверного мужа. Игорь Валерий, так что, что Ну что, ты Валерий... заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Или еще за что-то ты хочешь спросить, а? Давай про русских диверсантов спроси. Что ты ни одного не поймал? Радио Свобода, блядь. Ты такая же Свобода, блядь, как та, что в парламент не прошла. Тям Боковская проститутка, блядь. Проверили документы сейчас, и что вы выяснили? Документы выяснили, что нет задания на голосование от Кабмина. Нет задания на голосование от НАК Нефтегаза. Вообще нет никаких документов. Под видом этой самой, как она называется... Милиции там или что-то Была какая-то непонятная частная охранная структура Ворвались, разбили стекла Травмировали людей Поломали кому-то руку Все, сейчас все успорились То есть обычная попытка Какого-то жалкого рейдерского захвата Государственного предприятия А что я здесь делаю Я тебе потом в прокуратуре расскажу Понял? Свободовец Что ты. ты замолчал? А? А? Как... Что ты молчишь? Говори, давай. Вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул. Ну, говори, ты же свобода, радио Свобода, знаменитая вещь. Поломала Советский Союз, свергла большевиков. За ООН упав, всегда декларировал. А ты паспорта тут дежуришь? Или что ты еще дежуришь? Или презервативы использованные ты дежуришь. Где твой пидорас, этот Лещенко? Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это? Алло, гараж. А Еду к президенту с вот этими писульками и бумажками. И с его охранной структурой, которая якобы штурмовала. Что все ссылаются, Дымчишин приехал, говорит, у меня команда сверху. Я говорю, а кто сверху? Я говорю, кто вам, рейдерам, разрешил захватывать госпредприятие, нарушение процедуры? Премьер уехал в этот самый, в Брюссель. Копали его ехал, никого нет. Вы тышком-нышком решили предприятие захватить. Вы не разокрали еще всех предприятия, так вы решили разокрасть это. Что ты молчишь? Кого я бачил там? Смотри. Кого я бачил там? Там никого. Когда я пришел, уже никого не бачил. Потом приехал Дымчишин, приехал Савченко, приехал этот новый пузатый, бывший СБУ. Я спрашиваю, ты где работал? Он говорит, в СБУ Луганской области. Я говорю, контрабандой ты там занимался? Иди в Луганскую область освобождаешься. Хули ты приехал в Транснафту? Тут все в порядке. А он в СБУ Луганской области. Крым он освобождать не хочет. Луганскую область он освобождать не хочет. Он приехал здесь зарабатывать. Мирошник этот. Сам себя назначил. Сам себя назначил. Посмотрите, призначаю себя, приступаю до тимчасового выполнения обовес. Видели? Посмотрите. А как вы считаете, кто стоит за этим? А я не знаю. Сказали Каноненко. Руководитель, один из руководителей фракции ППП. Ну, сейчас еду в администрацию президента, будем с этими бумагами разбираться. Кто за этим стоит?